КФМ. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. 2018 год быў даволі складаным для беларуска-украінскіх адносінаў, пачынаючы ад шпіёнскіх скандалаў і завяршаючы шматмільённымі кантрактамі, падпісанымі ў Гомелі. Тым не менш, якія складанасці найбольш адбіліся на нашых узаемаадносінах? Ці давярае Кіеў інтуітыўнаму, ці такому вот невядома як назваць яго нейтралітэту Беларусі? Пра гэта мы сёння паговорым з нашымі гасцямі ў студыі: дырэктарам Цэнтра сусветнай палітыкі Яўгенам Магдай і намеснікам дырэктара Цэнтра даследаванняў арміі, канверсіі і разбраення Михаилом Самусем. Добрый день, шановное господарство. Добрый день. Калі вы не супраць, я буду до вас по-беларуску, а вас попрошу для наших слухачоў, может быть, по-расейску, калі не праблемна. Давайте вот с самого пачатку. 2018 год для узаемаадносінаў паміж Киевом и Минском, Беларусью и Украиной. Яким ён, на ваш погляд, был? Господар Михаил. Ну, у меня больше все-таки военно-политический сектор отношений. Я бы сказал, что в принципе ситуация после 25 ноября 2018 года существенно изменилась. Я напомню, что в этот день произошла открытая вооруженная агрессия российских кораблей, самолетов и вертолетов против украинских кораблей военно-морских сил. И несмотря на то, что Россия пытается показать это просто как пограничный конфликт или пограничный инцидент, на самом деле это событие стратегического масштаба, потому что впервые Россия под своим флагом атаковала украинские регулярные войска, не прикрываясь зелеными человечками или другими гибридными аспектами или прикрытиями. Что это означает с точки зрения военно-стратегической обстановки в нашем регионе? Это означает, что сейчас тенденции, которые, казалось бы, в течение 2018 года, как будто бы мы имеем позитивные какие-то аспекты или возможности стабилизации ситуации, несмотря на то, что российско-украинский конфликт продолжался, но были определенные надежды на то, что есть возможность выйти на все-таки какие-то более-менее конструктивные тенденции. Сейчас тенденция совершенно поменялась. Она развернулась в негативный тренд. Украина и Россия продолжают наращивать напряженность. Переговоры между российскими пилотами, которые мы слышали, говорят о том, что российские военные психологического барьера по тому, что убивать украинских моряков, украинских военных у них абсолютно нет. Есть переговоры, где российские пилоты говорят о том, что отработали 2 карандаша, 2 неуправляемые ракеты по украинским кораблям. Мы смотрели и анализировали, куда они стреляли. Они стреляли не на упреждения, не на какие-то возле кораблей, а прямо в рубку, то есть там, где находился личный состав, то есть украинские моряки. Это означает, что Россия к войне готова. Мы рассматриваем эту готовность очень высокой. Наземная группировка создана, воздушная группировка создана, ракетная группировка создана у России. Как в Крыму, так и вокруг границ Украины, начиная с севера и заканчивая Донбассом. По поводу Беларуси, теперь, так как мы считаем, что наземную операцию Россия уже вряд ли будет проводить просто как отдельную, потому что у нее не получится. Украина создала уже свою наземную группу войск, которую не так легко пройти. Поэтому ставку будет делать Россия на воздушные и на ракетные удары. И в этом плане вопрос Беларуси опять возникает еще с большей силой, потому что действительно с наземными операциями Беларуси легче было бы решать вопрос, потому что все-таки вопрос и территориальной целостности, и суверенитета, и допуска российских войск. Для того, чтобы не допустить воздушные удары с территории Беларуси, Беларуси будет сложнее, потому что Россия может легко в угрожаемый период или военный период перебросить самолеты на базы в Беларуси, оттуда начинать воздушные удары, потому что это
именно легче для наступающей стороны использовать и белорусскую территорию. Как Беларусь сможет с этим бороться, нам тяжело сказать. Поэтому именно сейчас мы пытаемся интенсифицировать наш диалог с Беларусью для того, чтобы все-таки создать линии, построить такие отношения, которые бы позволили избежать этого сценария, избежать недопуска российской авиации на территорию Беларуси. Евген, на ваше меркаванне, вот больш тады з палітычнай пункту гледжання, якімі былі наши взаимоотносины? Я хотел бы для начала чуть дополнить Михаила, вспомнить буквально недавнюю встречу президента Лукашенко с российскими блогерами, там, журналистами, экспертами, где он сказал: мы не хотим создавать российскую авиабазу на территории Беларуси, но мы можем предоставить вам свои аэродромы, перебрасывайте 10, 15, 20 самолетов и используйте. То есть, ну, подобно, да, возникает вопрос, против кого, возникает вопрос, как на это будет реагировать система ПВО Беларуси, как, ну и много-много-много политических вопросов. В политическом смысле украинско-белорусские отношения, они мне, извините, напомнили взрослый анекдот, что то, что вы принимали за оргазм, оказалось приступом астмы. То есть, с одной стороны, и из Киева, и из Минска звучат заверения в добрососедстве, и мы действительно являемся стратегическими партнерами и заинтересованными друг в друге, потому что 1000 километров общей границы, несмотря на разнообразные политические спекуляции вокруг якобы имевшей место контрабанды оружия и прочего, это много. То есть это много, и это серьезный политический фактор, это серьезный военный фактор. Встреча президента в Гомеле — это необходимо, это нужно. Но нужны не только диалог в верхах между президентами, но и диалоги на самом разном уровне. Я, например, знаю об охлаждении отношений на уровне военном, на уровне генеральных штабов. Сам Александр Лукашенко на упомянутой встрече сказал, что в Украине его предложения воспринимают как пророссийские. Просто в Украине на самом деле сложно объяснить нашим согражданам, почему на территории Беларуси, а господин Лукашенко 2,5 года назад в вопросе на территории Украины был признан самым популярным иностранным политиком, и украинцы достаточно понимают, что в Беларуси все завязано на Лукашенко, то почему похищают украинского гражданина? Это делают российские спецслужбы, вывозят его в Краснодар, судят его по надуманному обвинению в террористическом акте. И как это корреспондируется со словами о дружбе. И опять-таки, если мы говорим о необходимости дружеских отношений, то почему Александр Лукашенко не встречается с украинскими экспертами, журналистами, политологами, так как он провел встречи с российскими? У нас не менее добрососедские отношения должны быть между Украиной и Белоруссией, чем между Белоруссией и Россией. Насколько я понимаю, одна из главных проблем в Украине, потому что мы имеем моральное право говорить в первую очередь с украинской точки зрения, в том, что нам важно осознавать, что белорусы — это не украинцы. Беларусь идет, действительно продвигается собственным путем и во внешней политике, и во внутренней политике. И приезжая в Минск, я, например, последовательно отказываюсь от любой даже мысли высказываться критически о внутренней политике Беларуси. Но то, что касается нашей общей безопасности, то, что и Украина, и Беларусь живут в окружении государств с рудиментами имперского мышления, это факт. И развитие отношений, развитие ситуации в российско-белорусских отношениях, то, о чем говорят публично, не закулисно, это только подтверждает. На мой взгляд, Беларусь должна сейчас, извините за такой эпитет, жадно поглощать украинский опыт противостояния гибридной агрессии в самых разных сферах. И вот единственное, позволю себе еще один совет президенту, не знаю, услышит ли меня господин Лукашенко, но ему нужно общаться не только с гражданами России, но и со своими гражданами, понимать, на какие
верствы населения он может опираться в случае гибридной агрессии. Ведь я просто напомню украинский пример. До 2014 года разве звучали предположения о том, что украинская армия окажется на поверку слабой, о том, что она на поверку окажется как бы изъеденной термитами? Разве звучали предположения о том, что украинские правоохранители в Крыму и сотрудники спецслужб в подавляющем большинстве перейдут на службу России? Нет, такого не было. Я просто о том, что в нынешнем непростом мире, и сам Александр Лукашенко об этом активно говорит, что мир постоянно меняется, мир создает новые вызовы. Нельзя пользоваться старыми категориями, нельзя пользоваться старыми рецептами. Постоянно необходимо переориентироваться на происходящее, то есть быть проактивными, а не реактивными. Ну, вы, до речі, привезли свою книгу про гибридную войну? Конечно. То мы можем тут неким чином передать Александру Григоровичу, как почитать. Хорошо. Ну, вось. Гаспадар Евген выказаў такое меркаванне, не ведаю, ці чуюць, я ведаю, што чуюць і слухаюць, таму прапанова ёсць кнігу гібриднай агрэсіі России супраць Украины, напісаную Евгеном Магдам, мы перададзім в адміністрацыю прэзідэнта. Мы перарывемся на кароткую паузу, 3 хвіліны навінаў на Еўрарадыё, пасля гэтага вернемся ізноў да размовы з маімі гасцямі, украінскімі палітолагамі Евгеном Магдай і Михаилом Самусем. Сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы, Лукашук у студыі. Навеки заброшенным, нравится быть тебе гостью непрошенной. Не жалко тебе меня, сети твои крепкие. Сразу с порога сердце порвало, небо увидела и зарыдала. Оно веками вместе со мною истекало слезами и кровью. Жалко мне небо, нас может спасти. Отрыв от земли, отрыв от земли, под нами вес. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Сёння ў судзе Савецкага раёна Мінска распачаўся суд па пазову ўладальніка рэстарана «Паедзім, Леаніда Зайдэса супраць газеты «Новы час» і журналіста Дзяніса Івашына. Зайдэс лічыць, што публікацыя Івашына ў «Новым часе» пра будаўніцтва рэстарана побач з курапатамі абражае яго і псуе дзелавую рэпутацыю ды патрабуе 8 000 рублёў ад рэдакцыі і асабіста Івашына. Журналіст Дзяніс Івашын у каментары Еўрарадыё зазначае: не з'явіўся сам пазоўнік Леонид Зайдэс, і вельмі шмат пытанняў, трэба яму наўпрост задаваць, потому што ён выставляе таксама лишь фантастычную гэту суму 8 000 рублёў, калі, напрыклад, у маіх матэрыялах выключна падаецца заўжды верыфікаваная, дакументальна пацверджаная інфармацыя. І я лічу, напрыклад, што ён непасрэдна сваімі наўпроставымі дзеяннямі праз размяшчэнне рэстарацыйна-забаўляльнага комплекса у зоне аховы гісторыка-культурнай каштоўнасці курапаты менавіта і сапсаваў сваю дзелавую рэпутацыю. Зазначыў спадар Івашын. Следчы камітэт займаецца расследаваннем смерці мужчыны ў Несвежы. Муз сцвярджае, што мужчына сам павесіўся ў міліцэйскай машыне. Спачатку звесткі пра гэта з'явіліся ў тэлеграме. Там гаварылася, нібыта міліцыянты імітавалі самагубства хлопца ў міліцэйскай машыне, забіўшы яго. Прадстаўнік УСМЕН аблвыканкама Евген Сачак гэта абвяргае і сцвярджае, што быў адразу суіцыд. Паводле ягоных словаў, інцыдэнт адбыўся 2 тыдні таму.
Зімовае надвор'е на гэтым тыдні пратрымаецца ў Беларусі і ў сераду, і ў чацвер. Пацяплее толькі ў пятніцу. Тэмпература паветра сягне мінус 18 у сераду. Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. Мае госці кіраўнік Цэнтра сусветнай палітыкі Яўген Магда і намеснік дырэктара Цэнтра даследаванняў арміі, канверсіі і разбраення Міхаіл Самусь. Абмяркоўваем беларуска-украінскія ўзаемаадносіны. Спадар Міхаіл, вот вы сказалі пра тое, што ўсё ж такі разглядаюць ва ўкраіне такую небяспеку, што можа быць нейкія авіабазы там ці расійскія самалёты праз Беларусь з перасадкай, з пасадкай у Беларусі могуць скіравацца ва ўкраіну. Такім чынам мы ізноўку вяртаемся да пытання, вот не адзін раз яно ўжо ўзнікала, што ўсё ж такі з такой насцярогай ва ўкраіне глядзяць на украінска-беларускую мяжу, што, маўляў, раней казалі, што праз яе могуць расійскія салдаты праз Беларусь пайсці і там на Чэрнігаў, на Кіеў, а зараз размова ідзе пра тое, што самалёты. Ўсё ж такі не давяраеце вы вот свайму паўночнаму суседу? Ну, дело в том, что мы не доверяем России. Дело в том, что история отношений с Россией у нас длинная, несколько сотен лет. И эта история показывает, что Россия никогда не выполняет взятые на себя обязательства. Так сложилось, что за последние несколько лет Россия разрушила все, что мы создавали долгие годы, и доверия сейчас просто нет. Когда в Беларуси нас уверяют, что Беларусь не допустит какие-то действия со стороны России, потому что у Беларуси с Россией существуют такие-то, такие-то и такие-то юридические механизмы, которые говорят о том, что белорусская армия — это самостоятельная армия, что Генеральный штаб Беларуси — это самостоятельный штаб. Мы знаем, что любые юридические механизмы, которые существуют между Россией и какой-то другой страной, они недействительны, они не действуют. Они действуют до тех пор, пока они необходимы России, а в какой-то момент они просто прекращают действие. Россия объясняет это любой причиной: провокация, изменение климата или еще какие-то, возможно, психологические проблемы у кого-то. Но я уверен, что когда России будет необходимо разместить здесь авиацию для того, чтобы нанести удары по Украине, это будет сделано. Более того, сегодня, например, мы сейчас на конференции находимся как раз по украинско-белорусскому диалогу, и была фраза, что действительно записано в юридических документах между Белоруссией и Россией, что совместная группировка войск между Россией и Белоруссией, то есть фактически они начинают действовать вместе, может активизироваться после агрессии против одной из сторон. Так вот, возвращаясь к 25 ноября этого года о морском бое в Керченском проливе, на самом деле по международному праву атака на корабль на военный корабль является агрессией. Так вот, если бы украинские корабли начали стрелять по российскому кораблю, это можно было бы классифицировать как акт агрессии. В таком случае союзная группировка войск между Россией и Белоруссией, согласно международного права, опять же, Россия где нужно использует, где нужно не использует, может активизироваться. И таким образом Россия бы заявила, что Украина нанесла агрессию против России, поэтому они активизируют группировку и таким образом начинают базировать, то есть вступает угрожаемый период, они начинают базировать какие-то российские самолеты на территории Беларуси только для того, чтобы защитить союзное государство, потому что агрессия произошла против России, а это российский интерес разместить здесь самолеты. А дальше и, возможно, даже ракетные комплексы. Почему нет? Потому что географически наземная группировка из Беларуси в Украину идти тяжело, а вот как раз ракетные и авиационные удары будут абсолютно к месту, если мы говорим о том, что основной удар будет, конечно, происходить из востока, с российской территории, но Крым, Приднестровье, оккупированный Донбасс и Беларусь рассматриваются как те дополнительные удары, которые будут
создавать хаос в этой операции и усложнять задачу для Генерального штаба Украины противодействовать такой операции. Поэтому недоверие, конечно же, существует, потому что мы реально оцениваем обстановку. Нам не до иллюзий. Мы работаем в Украине конкретно по отражению конкретных военных угроз и моделируем их абсолютно реально. Здесь не до политической корректности или до каких-то других, как бы в мирное время можно, у нас просто не мирное время. Мы находимся фактически в состоянии войны, сейчас у нас военное положение, поэтому мы говорим абсолютно откровенно и оцениваем обстановку абсолютно откровенно. Ну вот так вот, не політкорректно гаспадар Михаил заявил, что не выключают удара в спину с боку, те удары драником с боку Беларуси. Евген, я до вас все ж таки, як до человека больше політкорректного. У Беларуси придумали такі термін ситуативный нейтралитет. И вот мы такие ситуативно-нейтральные до Украины отрымливается. Тым не менш, вот як вы лічыце, гаспадар Михаил сказал, что калі захочет Россия, то возьме и разместить тут свою авиабазу. Ну, все ж таки, вот, здаецца, 2 года шли про это размовы, и нібыта неяк Лукашенко от этой базы отбрыкаўся, отмахаўся. Все ж таки, наколькі, на ваш погляд, вот с пункту гледжання гибридной вот этой агрессии, такая ситуация верагодна, асабліва вот на фоне апошніх заяў Медведева вот, и размовы про то, что мы тут зараз увойдем 6 областями у Россию у рамках союзной держави? Займаючись проблематикою гібридної війни, я не зосереджуюсь виключно на бойових діях, а зосереджуюсь на тому, що відбувається, власне, в інших сферах. Бо гібридна війна може розгорнутися практично в будь-якій сфері. Вона є гібридною війною для України, тому що у нас гинуть люди. У нас загинуло вже понад 10 тисяч наших громадян. Починаючи з 2014 року. Росія, на мою думку, в Білорусі здійснює гібридну агресію. Поясню чому. Які найпопулярніші телевізійні канали в Білорусі? Російські. Які найпопулярніші газети? Російські. Чи здійснюється через ці російські медіа в Білорусі, наприклад, антиукраїнська пропаганда? На жаль, так. Чи може на це реагувати білоруське керівництво? На мою думку, на жаль, ні. Тому що ця пропаганда, вона не діє безпосередньо проти білорусів. І виходить, що всі ідеї про триєдиний слов'янський народ, які часом популярні в Мінську, вони не сприймаються. Тобто, загрозу створює та ситуація, що Росія поступово намагається розмивати суверенітет Білорусі. Вона не пропонує в обмін нейтралітет. Вона каже, хлопці, віддавайте нам суверенітет, а ми вам дамо щось хороше, але не зовсім потрібне. Ну, воно вам може зараз не потрібне, а потім може згодитися. Ну, колись потім, когда-нибудь потом. Извините, я увлекся и начал говорить на украинском, потом понял, что большинство наших слушателей меня не понимают. То есть, или понимают не так хорошо, как если бы я говорил на русском. То есть, Россия на самом деле размывает белорусский суверенитет и делает все для того, чтобы сделать из Беларуси своего сателлита. Беларусь же публично устами своего президента говорит о том, что мы заинтересованы в том, чтобы быть контрибутором безопасности в регионе Восточной Европы как минимум. Для того, чтобы быть контрибутором безопасности, надо быть, ну, наверное, либо очень мощной страной, либо нейтральной страной. Но Беларусь, если я не ошибаюсь, является членом ОДКБ, то есть военно-политического союза. Поэтому, ну, с вопросом нейтралитета уже сложнее. Вопрос мощи Беларуси. Я понимаю, что, возможно, уровень жизни в Беларуси, например, на сегодняшний момент выше, чем в Украине. Это не секрет. Но украинская армия, начиная с 2014 года, доказала, что она может в условиях гибридной войны российской армии и наемникам на территории Донбасса противостоять. Я бы очень не хотел, чтобы белорусская армия столкнулась с подобными вызовами. Я бы не хотел, чтобы перед белорусскими военными стояли те вызовы, которые появились весной 2014 года
перед украинскими военными. На самом деле это все достаточно тяжело. Я скажу больше, не касаясь исключительно Беларуси. В подавляющем большинстве европейских государств законодательство не приспособлено для того, чтобы давать отпор гибридной агрессии. Над всем этим необходимо работать. Как это делать в белорусских или в условиях другой европейской страны? Это искать те элементы гражданского общества, тех людей, которые готовы защищать свое государство. Как в Украине это появились и представители среднего класса, и военные, и бизнесмены, и, да, собственно, очень много. Понимаете, в чем ошибка Путина 2014 года? Он не рассчитал, что в Украине оказалось очень много людей, для которых Украина не является пустым звуком. И в самой Беларуси тоже сами белорусы должны ответить на вопрос, насколько для них Беларусь не является пустым звуком. Вот я периодически бываю в Минске и вижу, что рекламные плакаты о любви к Беларуси — это абсолютно правильный шаг. Но только плакатов недостаточно. Это должна быть постоянная информационная работа. Возможно, она ведется, я о ней не знаю. Но я бы хотел, чтобы Беларусь осталась дружественным Украине государством, и Беларусь не стала жертвой гибридной войны, потому что гибридная война — это болезненно, это тяжело, и это серьезно негативно влияет на развитие государства, даже если оно оказывается способным сохранить свой суверенитет. Я бы хотел буквально один момент добавить. Действительно, мы исследовали вот гибридную войну, на Украине все ее исследуют, и мы тоже пришли к таким выводам, что главное на самом деле в стойкости нации — это гражданское общество. То есть почему Россия пропагандой размывает в постсоветском пространстве вот этот гражданский суверенитет, чтобы люди не задумывались о том, что они отдельная нация, например, что у них есть свои интересы, что именно эта территория дана им тысячелетиями, и ее нужно защищать. И поэтому, когда в каждой стране свои уязвимости, ведь гибридная война — это об уязвимостях. Например, в Германии есть своя уязвимость. Сейчас Россия нашла эту уязвимость, это газ, это Северный поток-2. И такая мощнейшая страна, Германия, она все равно подвергается гибридной атаке со стороны России, и довольно-таки успешно. В Беларуси своя может быть проблема. Дело в том, что модель Беларуси отличается от украинской. В Украине постоянно происходит политическая конкуренция. Из-за этого сформировано уже гражданское общество. Хотя говорят, что политика — это вредно, на самом деле политика формирует в том числе политическую нацию и гражданское общество. Вот именно из-за того, что у нас мощное гражданское общество, мы и выстояли в этой гибридной войне в 2014 году. Есть ли сильное гражданское общество в Беларуси? Вот вопрос. И что будет, если Россия, допустим, перестанет устраивать нынешнее руководство, оно его просто попробует любыми способами, я не буду сейчас конкретизировать, поменять. Что произойдет с Беларусью как независимой страной? Удастся ли белорусам самостоятельно, без приказов сверху, понять, что это их территория, это их тысячелетняя территория, это их земля, ее нужно защищать? Вот в этом вопрос. И Россия работает как раз над этим, чтобы заявить. Я вчера буквально включил белорусское телевидение, и там российские как раз вот с этой встречи был репортаж с российскими журналистами. И один из них говорит, вот действительно говорят, что это российский журналист говорит, и вот я приезжаю в Беларусь и как дома себя чувствую, никакой разницы не чувствую. И белорусы приезжают в Россию и не чувствуют никакой разницы. И вот этот посыл, он и является одним из гибридных рычагов влияния. Никакой разницы, значит, мы одинаковые, значит, любые разговоры о белорусской идентичности — это вредно. А это уже проблема в условиях гибридной войны. Ну так, мы таксама не знайшлі пакуль адказу на гэтае пытанне, што будзе, калі ці здолее самаарганізавацца беларускі народ і вырашыць, што ж для яго важней. Спадзяемся, будзе адказ. Завяршаецца наш эфір, таму коротко хацелася б ад абодвух ваш прагноз, якімі будуць узаемаадносіны Беларусі і Украіны у наступным годзе. Удасца вырашыць вот гэтыя цёркі, непаразуменні, якія ёсць паміж нашымі краінамі. Евген. Я думаю, что мы остаемся дружественными государствами. У нас есть большие экономические взаимные интересы. Нам есть что друг другу предлагать. Нам есть в чем друг другу помогать. И тезис Александра Лукашенко о том, что из Беларуси могут приехать только на тракторе, а не на танке, он на самом деле, это очень правильный посыл.
Но мы живем в условиях, когда нужно верить не только тезисам, но и предметным конкретным делам. Не хотелось бы, чтобы Москва поставила Минск перед выбором или-или. Потому что в такой или-или не будет большого пространства для маневра. Наверное, сейчас в Беларуси непростой период, и мы, например, сегодня с нашими белорусскими коллегами обсуждаем общий опыт для того, чтобы им было лучше понять, что им делать и как двигаться дальше, в том числе и с прицелом на 2019 год. Очень хотелось бы, чтобы он был не гибридный, а мирный. Ну, у меня прогноз пессимистический, потому что я оцениваю с точки зрения военно-стратегических аспектов и тенденций, которые сейчас происходят. К сожалению, нет хороших новостей. Напряженность у нас с Россией будет возрастать, вероятность широкомасштабного конфликта, к сожалению, будет возрастать. И с этой точки зрения для Украины и Беларуси важно добиться построения доверительных отношений. Мы понимаем, что мы действительно идем в разные стороны, но мы соседи, исторические соседи, мы братские народы, реально братские народы, как раз Украина и Беларусь. И поэтому нам главное сейчас, в сложных условиях, когда мы находимся в состоянии войны с Россией, вы находитесь в состоянии союзнических отношений, но мы должны смотреть вперед на тысячелетия. Мы должны не допустить того, чтобы нас использовали, вас использовали, нас использовали именно друг против друга и не втянули Беларусь в этот конфликт. И для этого нам нужно добиваться доверительных отношений на разных уровнях. Для того, чтобы в случае чего мы могли обменяться какими-то сигналами и не допустить именно столкновения между нашими странами, чтобы России не удалось это сделать. А Россия это будет пытаться, и это выгодно. Ну, ось на такой, з одного боку, пессимістичнай, з другого боку, аптымістычнай ноце завершым нашу размову з кіраўніком Цэнтра сусветнай палітыкі Яўгенам Магдам і намеснікам дырэктара Цэнтра даследаванняў арміі, канверсіі і разбраення Міхаілам Самюсем. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Зміцер Лукашук для вас працаваў у студыі. Слухайце Еўрарадыё. Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё.